Ліна. І тому е, третій варіант, або третя позиція, або третій рівень, колись я чув не будь чоловіком. І для мене це було якесь незвичне слово. І сьогодні я кажу: я не людина. Іменно теж з чоловіки, а я кажу, люди вони це людський фактор, і це набір програм. То, що тикаєш, бути, жити це бути сутністю. Це перестати бути людиною і намагатися порівнятися або бути похожим в своїх діяннях, думках. Це бути сутністю, будучи в тілі людини і поміж людьми. Мабуть, от це один із ще варіантів. Согласна з тобою. І далі ні. Бы так согласна, то есть ага. я слышу, о чем ты говоришь, и это полностью разделяю и поддерживаю. Осознать то, что ты действительно сущность, то, что ты э, кем-то являешься, чем ты ее, кем, неважно, да, являешься, ага. и ты находишься в теле человека. И вот из этого уже как бы выстраивать какую-то концепцию свою жизненную. Но меня, например, очень радует и знаешь как вот я испытываю реально благость удовольствие и благодарность радость от того что я в человеческом теле теле нахожусь для меня это нераздельные смыслы будучи просто да будучи просто сутью это ничто и никто и то есть чтобы не заблудился человек Да в каких-то замешательствах или размышлениях не будучи человеком здесь если мы говорим про землю да, про да, того, что да. мы прибав... не будучи человеком здесь ты не сможешь сделать того что тебе нужно здесь поэтому это для меня это настолько целостная конструкция, скажем так, и благо, вот эта жизнь, она бонус, я ее ощутила, я ее увидела, это настолько офигенный, шикарный, бесценный вообще бонус, дар и подарок, что моя душа, именно благодаря тому, что она в человеческом теле находится, она может проживать то, что она проживает. Как грусть, так и радость, как любовь, так и ненависть, так и все остальное. Это настолько божественно, это настолько прекрасно, ценно. И это вот и есть развитие. В этом, ну, как бы без этого никак. Mm -hmm. Но другое дело, когда ты осознаешь себя только человеком, uh -huh. ну, да, и кто такой человек да? век. Вот, как ты любишь мне очень нравится. Ученик век. классно yeah. это делаешь мастерски. Да? Человек век. Uh -huh. Это не набор программ. Ну, изначально по замыслу должен был быть. Да? Uh -huh. Если мы говорим про то, эго всеми нами или ненавистное там, да, или как там, у кого как, то, как я это вижу на сейчас, когда мы приходим сюда, в это человеческое тело, нам дается опция встроенная, да, она эго называется, вот как есть высшее я, да, да, у нас и, так и, есть искусственный интеллект, вот этот загруженный в наш компьютер, но изначально-то он там чистый, и мы должны его заполнять тем, что нужно, и мы должны его использовать для того, чтобы максимально классно, и эффективно нам здесь выполнить все вот эти задачи, развитие, это пройти и все прочее. А поскольку добродетели mm -hmm. нам этот в интеллект этот нам загрузили, что не попадя, куча мусора, вот как бы все ходят, все слепые, глухие и так дальше. Mm -hmm. и, и действуют. По, и выглядят как mm -hmm. зло, получается. Важно человеку понять, что он не есть зло. Он не есть его. Все, что он в этом, что, что там одето, у него на него там, у него там и так дальше. Вот, мне кажется, вот с этого осознания все и начинается. Ну, не то что осознание, да, может сразу это сложно будет осознать, но хотя бы принять тот факт для себя, да, и да. начать исследовать это внутри себя, это уже будет. Да весь. Потому что вот тут э, тоже поддерживаю, что есть две позиции. Есть людина и есть духовная сущность, або сущность. Mm -hmm. Бо раніше раніше, коли звучало я займаюсь духовним розвитком. Тобто я людина, а духовна сутність, мені треба її пізнати. Mm -hmm. Но, якщо поставити на перше місце я сутність духовна mm -hmm. і розкриваюсь в тілі людини, mm -hmm. це буде інша картина? Безумовно. Тоді мені треба розвинути цю. Вот. Да, вот это тело, вот эту личності, вот угу. да. тобто, що першочергове? Я людина і пізнаю свою сутність. Чи я сутність проявляюся у людському обличчі? Ну, на мой взгляд, однозначно, я сущність проявляюся в людському облічі. Вот. Вот. І коли буде першочерговим сутність, да. то его вже не буде так керувати. Я людина, и мне нужно знать то, кто я действительно изначально. Да. Как людям, как людям прийти к вот этому принятию осознания вот этого факта? Угу. Когда рулит эго, когда оно здесь ага. шторы закрыты, как говорится, как человеку принять факт, что вот он есть? Сущність, ага. которая пришла і и которая пришла це цело и проявляться через это тело. Вот. Це, мабуть, одна із основних э, я сутність. Угу. Тому з'явилася академія онтології людини, Пас. що онтологія сутність биття, що ты. тонкоплановая структура, но проявлена в телефизичнему. Mm -hmm. Мабуть, это невозможно понять, потому mm -hmm. mm -hmm. что понять – это людское, да? Mm -hmm. да? Да, да. Осознать – это тоже ближе, к до понятия, а вот почувствовать, mm -hmm. че, ну вот. Ну осознание придет, наверное, тогда, когда ты это почувствуешь и проживешь, и тогда это станет да. целосознанием уже. Mm -hmm. Осознать – это, наверное, нечто да, между тем и тем. На грани вот да. этой сущности стоит познание. И это, да, чтобы они вместе могли вот это уже проявлять и продуцировать. Класс. Ближе, я осознаю себя сутностью. То есть я этим есть, я это чувствую. Угу. Я, я этим есть, я это чувствую. И поэтому меня оформляется, что я есть сутность в людском теле, в проявлении такого, в такой форме материальной, может и так. Угу. А тогда уже понимаю, что есть что. Ну, я думаю, что тогда уже понимание, оно отпадет само собой потребность в этом понимании, то есть как, как фактор или как его сказать, как оценочная категория какая-то, она просто потом отваливается, потому что за ненадобностью, скажем так. Угу. Угу. Но ты знаешь, у меня все равно открутится крутится такой вот, как, знаешь, как, да, мне очень интересно, безусловно, про, эту, про твою академию онтологии, потому что мне реально очень интересно, как ты выстроил или выстроишь вот этот путь и процесс донести людям, чтобы это было, чтобы дошло, скажем так. Поэтому. Это, это очень интересный опыт и вопрос который у меня оно не вопрос оно вот я чувствую его как внутренний поисковичок все-таки какой-то там вот что-то машинка mm -hmm. какая-то крутится да, и это как внутренний запрос формируется Как сделать так или с помощью каких инструментов или как как сделать так чтобы люди те которые вот от со мной своей массе да, в большинстве вот эти 95% или которыми эго управляет полностью, чтобы, чтобы им было ясно. Ага. <laughs> вот интересное питание. Mm -hmm. Только, быть, тебе известно, что слово «донести» в мене не звучит. Согласна с тобой, это уже чувствуется такая энергетическая. Да. Да, да. Не, нести людям, что ты несешь, да? Да, да, да. Поворот в мене зовсім інший: сприяти розкриття, щоб вони да. заглянули внутрі. Да, Коли я буду ставити побуджуючі запитання, які mm -hmm. будуть створювати в них сумнів їхній впевненості, mm -hmm. що вони дійсно живуть. Mm -hmm. Це не нести да. знання, а це. Давати так, від чого вони будуть сердитись, що їх буде заставляти мутити, проявляти настояще, істинне, чесне, да. що там внутрі є. Да. І тут швидше всього не для простого люду, а швидше всього для тих, які вважають себе добродіями, угу. майстрів, яких ведуть людей, побуджувати цими питаннями. чи дійсно він є та духовна сутність, яка веде або э, несе людям светлое і добро. Ты знаешь, так откликается. Я сейчас слушаю тебя и понимаю, что это вот тот курс, который я запустила там, в октябре в прошлом году, вот смысл, смысл его вот, вот в том, что ты сказал. Потому что э, кто у меня на этом курсе? Те, кто ну, там, психологи, помогающие профессии, мастера, вот как ты говоришь, да, которые считают себя мастерами, вот, э, но тем не менее все в, в своих проблемах, болях, задачах и во всем прочем. И как раз вот эти люди, смысл, то есть ты сейчас мне помог э, увидеть глубинный смысл курса, который я записала. потому что э, я говорила и говорю, и чувствую это, и так оно есть, и обратная связь вот курсантов такая, то есть он трансформационный. Да, они там получают новые инструменты, могут освоить новую специальность, там, если они захотят и так дальше, но этот курс нацелен на то, чтобы э, пройти именно качественную внутреннюю трансформацию, именно получить свою жизнь, именно вот избавить, разобраться вот с, с тем, что ты сказал, да, такой ли ты на самом деле, и увидеть правду о себе, и избавиться от того, чем тобою не является, э, все там это предусмотрено как бы, да, и ну, mm -hmm. в процессе этого обучения. И потом уже начать, то есть что, мало того, что, э, ну и что, человек там ага, нашел, убрал, а дальше что? Как жить? Он жить-то не умеет уже из себя настоящего истинного. То есть как ни крути мы, здесь, в материальном мире, у нас есть взаимодействие с физическим миром, с другими людьми и так дальше. И здесь нужно еще э, и взрастить вот это внутреннее, что-то откроешь у себя там настоящее, да, укрепить его, взрастить и э, усилить да, до, до того, чтобы ты мог реально, качественно жить, взаимодействовать, приносить пользу, трудиться себе, и, ну, себе во благо там, и так далее. И...